Нет, чтобы спуститься вниз и кушать спокойно свой орешек. Вот она. Да. Ну что крадешься? Я что оттуда не допрыгну, тебе орех не дам. Да, иди сюда, вот, да. Спускайся. Эх, на меня прыгать не надо. Идет. Это чудо. И я вообще в восторге от этого чуда. Не. Все, опять пошел. Господи, да чуть не сорвался уже.